Электрокамин Electrolux EFP100. Хороший электрокамин, но проблема в том, что по заявлению пользователя основного клинанул двигатель и раскалилась спираль у него моментально. И плюс достаточно быстро перестала работать подсветка вот этого замечательного как бы имитатора огня. Попробуем разобрать, посмотреть, что можно сделать. Блок со спиралью крепится вот на винты. Попробуем их открутить. Так, вот я открутил саморезы, которые были по бокам. Поднимаем. Угу. Вот у нас такая внутренность здесь. В общем, вот так вот выглядит вся эта конструкция после вскрытия. Вот такая цилиндрической формы, такой цилиндрической формы вентилятор. Вон там он двигатель. Керамический, насколько я знаю, нагревательный элемент. И платы выключателя. В общем, все на клеймах. Нужно клеймы отключать. Но для легкой профилактики отключать клеймы абсолютно не обязательно. Можно на дне просто открутить вот эти винты, и тогда вот механизм вот этот основной будет доступен. То есть можно его пропылесосить, обработать и так далее без каких-либо проблем. Вот так вот выглядит двигатель. Ну, в данном случае он вращается легко, нормально. Я ничего с ним делать не буду, потому что мало ли чем это закончится. Вот так вот выглядят все внутренности. Также у него снимается вот задняя крышка. Надо открутить вот эти вот шурупы, саморезы, для того, чтобы получить доступ к конструкции имитации пламени. Вот так это выглядит со снятой задней крышкой кверх ногами. Вот такой мангал с двигателем. Вон там лампочка, которая наверняка сгорела. Вот этот блок управления, который мы могли видеть сверху. Вот так этот мангал крутится. Лампочка вот такая обычная с соколем Е14. Здесь вроде она на 25 Вт. Ну, я вместо нее вкрутил светодиодную. Даже вот с такой круглой колбой на 4 Вт. Светодиодных 4 Вт. Не знаю, конечно, как светодиодный, насколько здесь будет комфортно, но с другой стороны пространство до нагревательного элемента здесь большое. Может быть, и выживет. Посмотрим. Ну, проверим, как это выглядит снаружи. Все, камин горит как новый.